Так, ну, смотрите, они о чем угодно готовы говорить, главное, чтобы мы про Украину не говорили. А сегодняшний наш стрим называется «Белгород покидают жители». И дело в том, что как бы меня ни пытались представить русофобом, которым я никогда не был и не буду, я хочу сказать русским: русские, вы можете не верить нам, вы можете не понимать до конца. Я то же самое кадыровцам говорю. Вы для нас, ради нас, кадыровцы, вы ничего не сделаете. Не ради чеченского народа, не ради меня, кто я. Вы ради своего чеченского народа ничего не сделаете. Вы пошли служить русским оккупантам, я говорю кадыровцам, после даже когда они совершили с нами такой геноцид. У вас нету ничего, что вы сделали бы для чеченцев, ради чеченцев. Но сейчас вы ради себя, ради инстинкта самосохранения, вы должны что-то сделать. Родителям я обращаюсь, кадыровцам. Это и на чеченском языке, и на русском я это неоднократно говорил. Сейчас я обращаюсь к вам, русские. Жители Белгорода, жители других приграничных районов. Будет война, уже идет война. Будут заходить, я так думаю, у меня нет инсайда, но я так думаю, что вот эти 2500 русских добровольцев, о которых говорит Путин, он сказал, что 2500, и они разбиты по всей вот этой территории, большой территории, а мы знаем про брянские леса, да, про брянских орловских партизан, там памятники везде стоят. Там леса, там можно прятаться и вести годами боевые действия. Особенно если есть поддержка со стороны Украины, со стороны Запада. А это поддержка, финансирование, оружие, провиант, все остальное, она просто в огромном количестве. Раненых они могут быстро эвакуировать. Постоянная доставка вооружения, еды там и так далее. И самое интересное, русские на России начали помогать вот этим российским освободительным силам, которые сейчас зашли. Русские их начали кормить, прятать, да, я вам это говорю прямо, хотя это угроза для этих людей, я имен не называю, но есть такая информация, что все пытаются помочь. Призываю женщин, молодых, взрослых, это ваши сыновья, это ваши русские националисты, русские патриоты, которые не очень хорошо к чеченцам, к нам относятся. Но я исхожу из того, что если вы, русские, станете нормальным, демократическим, не имперским образованием, для нас, чеченцев, это спасение. Если вы останетесь такими же имперцами и людоедами, которые питаются нашей плотью и пьете нашу чеченскую кровь, хоть вам рассказывают, что это мы как-то пьем, все ровно наоборот. И теперь, наверное, вы уже прозрели и многое понимаете. Вот если вы не перестанете это делать, для нас это смертельная угроза. Нам надо, чтобы вы стали демократическим. Россия не будет при Путине и при ФСБ демократической. Они не собираются становиться, они становятся монархией. Вы и ваши дети не будут иметь никакого социального лифта, никакой социальной поддержки. Самый пик, когда нефть стоила 150, 160, там, 170, там, по $200, у вас не поднялись ни пенсии, у вас, небольшие поднятия были, и все. А хотя у вас, вот здесь в Европе, пенсионер, проработавший 25-30 лет, 40 лет проработавшие люди, получают огромные пенсии. Несколько тысяч евро получают, 2000, 3000, 4000 есть пенсии, люди получают. 4000 евро пенсии, это 400 тысяч, да, если я не ошибаюсь сейчас у вас по курсу, как там уходит. А вы получаете 14 тысяч или 4000, за которую вы за коммуналку заплатить не можете. Вам вот эта война в Украине, она вам дала возможность чуть-чуть получить денег, потому что нищенствовали, вам платили там вот этим террористам, которые пошли убивать украинцев, платили 150 тысяч рублей. Это для вас вообще баснословные деньги, а тут это 1500 евро. Любой работяга здесь 1500 евро получает. И да, конечно, я понимаю, вас специально загнали в эту нищету. И я всегда говорю, есть два народа на России. Это чеченцы в советской России, царской России. Чеченцы и русские, над которыми больше всех проводится эксперимент вот этой оккупационной имперской властью.
чеченцев, так как мы самые свободолюбивые и не подчиняемся вашим законам, и над русскими, потому что вас много, и вы являетесь основой репрессий других народов. И самих себя, самих русских вы репрессируете. Не мы вас репрессируем. В 1937 году, когда вас Сталин расстреливал, не чеченцы вас расстреливали, вас русские расстреливали. Понимаете? Разделяют так вас, атомизируют вас, и вот так вас разделяют и уничтожают. Поэтому, русские, я обращаюсь к вам. Ваша судьба в ваших руках. 2500 очень хорошо мотивированных, очень сильно мотивированных, очень хорошо вооруженных русских парней находятся на вашей территории. На своей земле они находятся. И вы должны их поддержать. Вы. Не надо светиться. Нужно это делать аккуратно. Вы должны беспокоиться о себе. Кто-то может примкнуть, молодые мужчины, девушки, могут примкнуть к их рядам. Кто-то, они вам даже скажут, вы им не нужны, потому что им выгоднее перемещаться. Я знаю их тактику, которую ведут вот эти бойцы, которые сейчас вошли. Это наша чеченская тактика. Мы так воевали против оккупантов. И они так воюют сейчас против вот этой путинской, имперской вот этой заразы. И эти ребята, которые воюют, я вам клянусь, вы мне можете не верить, я вам клянусь, я не знаю их отношения к чеченскому народу и к чеченской позиции. Не знаю я ни РДК, ни Русский легион, Легион Свободы России или там Батальон Сибирь. Батальон Сибирь возглавляет человек азиатской внешности, который был офицером ГРУ. Все, на это можно ставить точку в отношении вот этого человека, потому что они все воевали у нас и нас убивали. Но несмотря на это, если этот человек занял правильную позицию и хочет что-то изменить в России, мы, к большому сожалению, русские, мы связаны с вами, к большому сожалению. Потому что пока вы не станете демократическими, свободными, нам, чеченцам, эту свободу трудно. Вы нас трупами заваливаете, бомбами закидываете. Не можем. А потом самое дерьмо из нас берете и делаете из него нам президента. Или кого вы там главой обзываете его. Вот что вы нам делаете. Потом на весь мир нас посмешищем выставляете, там, объявляя там, вот это чудо вы нам показываете как представители чеченского народа. Это не так. Абсолютно не так. Поэтому мы заинтересованы, я лично заинтересован того, чтобы вы, русские, сохранились, чтобы вы стали свободным, чтобы вы могли выбирать. Это они говорят, вот эти легионеры, вот этот российские освободительные силы, они говорят, право выбора, чтобы были настоящие выборы. Не нравится нам президент любой демократической страны, мы должны дать ему пинка и выкинуть. Понимаете? Вы должны у себя выбирать того человека, который будет вам служить. Это ваш наемный рабочий. В мире это так. Это и есть демократия. Демократия это не то, что вам там российская пропаганда рассказывает. Это то, что вы являетесь источником власти. Путин вот сейчас, вчера выступая, говорит, вы сделали правильный выбор. Я благодарю, кстати говоря, он Навальнят тоже поблагодарил Ходорковского и Навальнят за то, что они призывали всех прийти на митинг, участвовать в голосовании, в выборах там, и так далее. И для вас важно, чтобы вы, если плохой президент, 4 года потерпели по закону, и закон есть закон, нужно терпеть, надо терпеть, потерпеть, пошел вон. Почему в Украине, которую так пренебрежительно вы, я же знаю, русские, как вы относились к украинцам, я же среди вас жил и прекрасно знаю, как вы ко всем относитесь, к себе как вы относитесь, к нам вы как относитесь, к украинцам как вы относитесь. Украинцы 4-5 президентов пинками выкидывали из своих кресел и сажали других. Понимаете? Это неплохо. Это неплохо, если люди вышли на митинг, там, сказали, а ну пошел вон отсюда. Плохо, когда ваш президент вас взрывает спящих в своих домах, как это сделал Путин с Патрушевым в 1999 году. И вы не можете ничего сказать. А если вы говорите, вам на ручку двери яд намажут, или вам подкинут наркотики, или еще что-то случится, собьет машина, и еще что-то вами произойдет. И тогда вы боитесь. Начинаете бояться. А вы не должны бояться. Мы люди.
Страх это не свойственно не людям, свойственно это животным. Мы не должны бояться. Мы не должны бояться своего менеджера, которого мы должны избрать. Понимаете? Вот что несет вам изменение. Это спасение для украинцев, спасение для нас. Просто мы же не говорим вас закончить, сбросить на вас атомную бомбу, убить вас всех. Мы говорим, чтобы вы за свои права просто голос подали. Безопасно для себя, аккуратненько, чтобы где-то не светиться, быть, внимательным ко всему. Но помогать своим бойцам, своим русским парням, которые за вас борются, которые отдают свои жизни, получают увечья. Понимаете? Вот что мы хотим. Вот мой личный интерес какой. Потому что еще профессор Абдурахман Автарханов писал Джохару Дудаеву: Джохар, держись за русских демократов, за русских свободных людей, потому что только с русскими вместе вы сможете, Ичкерия сможет, он здесь в Германии жил, только вместе вы сможете стать свободными. Есть документы, которые он писал Дудаеву. Мы так верили, что вы, русские, станете демократами. Но у вас сыграла гордыня, что у вас все есть, что вот там у вас все хорошо. Немножко по империям немножко. И это все сделала КГБ. Она вас направляла на это. Понимаете? У вас есть умные, достойные люди, которые могли бы создать нормальное, цивилизованное, европейское государство. Для вас, для русских. Но без империи. Зачем вам эта империя? Зачем? Какой толк обычному русскому человеку от империи? Объясните мне, русские. В чем толк от империи? Да, для Путина хорошо. Они 75 лет, наши отцы, деды, советские, все наши копили. КГБшники нас убивали за то, что у нас было 2 коровы. Раскулачивали нас. Все забирали в колхозы, ссылали, расстреливали и так далее. Мы работали как рабы 73 поколения. 75 лет мы пахали. И после этого КГБшники нам лгали о какой-то коммунистической, социалистической идее. Сами в 91 году, 89-м, 90-м, 91 году выкинули на свалку эту идею, за которую нас убивали и гнобили миллионами. Просто в лагерях, в тюрьмах. Захватили все имущество, поделили между собой, дали немножко Западу, да, чтобы Запад их пустил к себе, экономика, там, 3-10. И решили, видите ли, они, КГБшники, решили стать новым дворянством. То самое дворянство, которое они в 17 году расстреляли. Изгнали, остальных расстреляли. Понимаете? Их отцы, деды расстреливали дворянство, нас сделали рабами, якобы там ради великого будущего, светлого коммунизма и так далее. Без капли собственности, без чего-либо в собственности. И в 91 году, когда поняли, что даже абсолютно неконкурентоспособна эта коммунистическая, социалистическая система, потому что мы все советские граждане не верили в нее. Спросите отцов своих, молодые, спросите в конце Советского Союза, как анекдоты какие были просто. Просто вспомните эти анекдоты, почитайте, найдите в интернете, и вы поймете. Анекдот очень хорошо отражает ту действительность, которая тогда была. После того, как они разделили всю эту собственность, все эти заводы, фабрики, пароходы, наши с вами, нам ваучеры раздавали, которые не объяснили для чего. Для того, чтобы разделить собственность, как они сделали. Вот собственность, $1 миллиард, условно говоря. $1 миллиард собственность, они сколько жителей там? 100 миллионов. Делим миллиард на 100 миллионов. Каждый получает там по 10 тысяч, грубо говоря. Никому не объяснили, что это такое. Никому не разъяснили, что Газпром лучше какого-нибудь там, я не знаю, завода Москвича. Понимаете? Мы должны были это понимать. Нам нужно было год, 2, 3 населению объяснять, что такое ваучер, что такое приватизация. Потому что я со своим ваучером мог пойти в завод «Москвич» и все, и прогореть, потому что я не понимаю. А как было? На 3 вокзалах в Москве стояли люди, которые за бутылку водки эти ваучеры скупали. Потому что нам не объяснили, что с ними делать.
Нам не объяснили, какие заводы, фабрики в Советском Союзе доходные. Они должны были нам это объяснить. Потому что они же это не ради обмана нас делают, а ради того, чтобы по-честному поделить советскую собственность. 3 поколения мы на них пахали. 3 поколения без собственности, без чего-либо. И когда они захватили всю эту собственность, КГБшные имперцы, они вам начали вкидывать Великую Русскую империю, чтобы вы пошли воевать, потому что вы будете воевать. Знаете, как говорится, нужно змею доставать из норы чужими руками. Вашими руками, русские, в первую очередь вашими руками. В первую очередь. А потом уже там все остальные идут. Народы, которые находятся в этом образовании. И им нужен был Киев. Не для того, чтобы вы стали русские, которые живут в деревнях, в Белгороде или еще где-то вы там живете, чтобы вы стали великими. Им нужен был Киев, чтобы их великая русская империя во главе с Путиным, КГБшниками в Украине, СБУ Украины, это КГБ УССР, и другим белорусское КГБ, другие и так далее, они должны были, для Путина важно было эти миллиарды, которые они, триллионы между собой поделили, нужно было передать по закону своим детям и внукам, а без киевской истории, без украинской истории не могло у них получиться то, что они вот нам пытались представить, что у них будет империя. Тогда как только же перестал бы существовать там Путин, там Патрушев, их дочурок, их там сынулик, подзывали бы и говорили: ты что ли дворянин? Хрясь ему подзатыльник, а ну давай все возвращай. Так и должно было произойти, и произойдет. Это все у них нужно изъять. Это ваше, всех нас, советских граждан, это все наше, то, что КГБшники наворовали. Вот о чем мы говорим. Мы не враги вам. Украина не враг вам. Украина вообще на вас не нападала. Украина 8 лет терпела, что вы творили и в Крыму, и на Донбассе, и в Луганске. Да, там были русские, которые хотели быть с Россией. Это правда. Оболваненные были, ненавидящих русских были. Русские, вы здесь, в Германии, живете 20-30 лет, говорите хуже меня на немецком и ненавидите немцев. Живете на социале и так далее. Это же мы тоже видим, очевидно, и вы сами это знаете. Ну вот такая такая особенность у советских граждан. И теперь, когда нужно нам как-то разойтись, нам как-то сосуществовать, сожительствовать по соседству, нам рассказывают, что какие-то украинцы там что-то сделали, там напали. Ничего они не сделали. Они своего казнокрада, своего хапугу, бандита, президента изгнали, потому что они захотели быть с Европой. Это их право, как мое право жить. Или если я хочу быть с Европой, это мое право, понимаете? Это не право русских, живущих в Москве, в Рязани, в Белгороде. Это мое, как чеченца, право. Я хочу жить так, как я хочу жить. Это моя жизнь. Понимаете? Я надеюсь, вы меня услышите. Я надеюсь, вы поймете, вы поддержите своих русских парней, которые пришли на вашу землю, вас спасать, на свою землю вас спасать.